У Дніпрі свою роботу розпочинає безкоштовний літній табір. Яким чином можна буде до нього потрапити, та які цікавинки готують нам організатори? Дізнаємося вже прямо зараз. А допоможуть нам у цьому наші гості. Тож давайте знайомитись. Апухтіна Юлія та Карпушенко Людмила, координатори програм та волонтери. Ми вітання. Приємно бачити вас у нашій студії. Тож розкажіть перше питання, мабуть, яке цікавить усіх глядачів, які почули тільки що слова про безкоштовний літній табір, чи дійсно він буде безкоштовним? Да, здравствуйте, Виктория, здравствуйте, телезрители. Мы рады быть гостями вашей программы и презентовать наш, наше мероприятие, наш бесплатный летний лагерь для детей. Мы представляем фонд Дарим радость, который вот уже много лет занимается бесплатным развитием детей. И 11 июня, уже в эту субботу в парке Шевченко будет открытие летнего лагеря развивающего. Кто-то может принимать участие, это дети, которые занимаются у нас в программах, то есть фонд у нас действует, и у нас были вот программы, на протяжении которых дети ходили к нам, и сейчас то есть мы тоже привлекаем новых детей бесплатные лагерь для детей которые, и молодежи, которые оказались в сложных жизненных обстоятельствах. То есть это дети из многодетных, малообеспеченных семей, это переселенцы, дети, которые находятся в домах семейного типа, это дети, которые находятся в интернатах, это дети выпускники интернатов, сироты и дети из зоны АТО. Спасибо, пани Юля. Расскажите нам, пожалуйста, кто может самое потрапать, какая категория векова будет, сколько змин будет отрывать, сам табер? Mm -hmm. Здравствуйте, Виктория, здравствуйте, дорогие жители города. Детки, которые будут находиться у нас в лагере, это от 9 лет, то есть от 9, ну, соответственно, до 18 лет. Как таковых смен у нас не будет, то есть мы понимаем то, что если будет возможность например то есть есть некоторые дети у которых будет возможность поехать в какие-то лагеря может быть где-то отдохнуть с родителями но также есть у нас дети у которых такой возможности нет то есть у нас сейчас к сожалению в основном родители направлены на то чтобы обеспечить первичные потребности детей там накормить и ходить и так далее то есть не у всех есть возможность отдыха детей поэтому мы открываем такой бесплатный лагерь чтобы дети могли летом найти себя провести полезное время поэтому мы готовы вот уже с 11 июня принимать новых детей. Мы рассчитываем где-то приблизительно это 100-110 детей мы можем охватить. Вот. И до конца августа они посещают у нас занятия. Тобто, все літо вони зможуть відвідувати да. ваш табір, да все літо. Угу. Тобто можуть робити якісь паузи, але це не буде ніяк впливати на їх весь час перебування у таборі. Да, так, так. Да. тобто, якщо буде необхідність там на неділю, на дві куди то відлучитися, то це вполне можливо. Дуже цікаво, і як наразі реагують взагалі батьки та діти на таку пропозицію. Ну, детям, конечно, очень интересно, да, то есть дети, здесь очень важно, то есть вообще одна из основных целей нашего фонда, это вот именно показать детям, как можно себя реализовывать и чем можно заниматься, потому что если это, ну, не показать это ребенку, да, то у них какие увлечения, это могут быть либо во дворе они играют, да, и иногда детей, вот, ну, правда там, они то на какую-то стройку могут полезть где-то там, ну, не, не всегда, вот, безопасно они проводят это время и не всегда развиваются правильно да то есть может быть влияние какой-то вот неблагополучная улица либо они могут проводить время за компьютером то есть все дни напролет родители их не контролируют родители на работе они вот так тратят время поэтому наша цель это показать им что можно делать чем можно заниматься летом это можно там и какие-то творческие до да, моменты то есть раскрываем творчество ребенок если он никогда не пробовал, например, там рисовать или делать что-то руками, то он этого о себе и не знает. Вот. Также мы хотим показать, вот, например, расширить ихний кругозор по нашему городу. Mm -hmm. То есть дети города не знают, не знают каких-то интересных мест и так далее. То есть поводить их по опять-таки экскурсии. Они могут проводить время у нас в центре, заниматься различными занятиями. Есть сам табер будет базоваться сам на вашем центре, так? Да, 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 да. именно да. так. Там занятия, так и разумеется. Основная да? часть именно занятий, которые будут проходить, мастер-классов, а это будет на базе то есть нашего центра социальной адаптации «Учимся жить» на Плеханово, 12А. А, також у нас будуть і екскурсії про орієнтаційні, розвиваючи, якісь там майстер-класи, виїзди, это, естественно, буде по городу і області. Знаю, щоб багато цікавих майстер-класів само готуєте, щоб для дівчат це стилістика, так? Угу. А знаю, а хлопців відітнуть на карате. Розкажіть про це, адже дуже цікаво. Ну, стилістика, да, правда, от секрети моди і стилю, это у нас цілий курс проходить, тож, дійсно, а у нас працює прекрасний преподаватель, а, сама являється стилістом, являється дизайнером вот и действительно девчонки от 12 лет могут посещать такие занятия то есть они будут э, изучать там вот какие-то приемы стиля да то есть что с чем носить как вообще должна выглядеть женщина как ухаживать за собой какие должны быть волосы ногти э, вот, тематическая одежда да? то есть что нужно одеть на улицу что одеть в школу что одеть на день рождения например Советы также будут, какие магазины посещать, как вот, можно так сказать, бюджетно одеться и правильно, красиво. Многие родители, многие дети об этом абсолютно не знают, что имеют такую огромную возможность у нас, то есть в городе. И вот именно наш педагог будет показывать эти азы, показывать, как правильно, то есть формировать свою моду, свой стиль. А что до для хлопцев? да, то есть тоже у нас много занятий, именно которые направлены на физическое здоровье, на физическую культуру. Это есть у нас курс карате. Он тоже будет проходить прямо у нас в центре. То есть два раза в неделю мальчишки и девчонки, кстати, тоже вот посещают с удовольствием такие занятия. Кроме этого у нас еще идет курс хореографии. И вот как раз вот этот курс девчонок, который вот секреты моды и стиля, у них также будет подкреплен ну такой вот фитнес, да, то есть кроме этого они еще смогут там как-то корректировать, подтягивать свою фигуру. Уже в таком юном виде вы ви готовите их будто с Да, то есть вот эту культуру, ее как раз таки нужно воспитывать вот как можно раньше. Знаешь, еще будет еще курс вменя переписки, так, та телефонная размова. Угу. Так, такой uh, Да, у нас основной курс, ну, который круглогодичный, да, это «Кто я?». С названия уже понятно, чем там занимаются дети. Они открывают себя, свои сильные и слабые стороны, свои черты характера, вот, какие мои эмоции, какие мои чувства, как мне применять себя вот, и так далее. И летом как раз мы хотим сделать акцент, то есть немножко модернизировать этот курс. У нас будет поведение в обществе. То есть действительно, вот кто, как вести себя, например, в транспорте. Как вести себя на улице, как правильно общаться по телефону, как писать вот эти email сообщения, потому что знаем сейчас, да, вот такая ну, культура, она совершенно отсутствует, и на это направлен такой да, курс, кто я. Насправді мені здається, це дуже здорово, адже ви йдете у ногу із сучасністю, так mm -hmm. і ну діти самі будуть хотіти до вас прийти швидше, просити батьків, щоб вони провели. Адже їм цікаво, це те, серед чого вони зростають. Це дуже mm -hmm. правильно на mm -hmm. мою yeah. думку. Ми працюємо, виходить, і з дітьми і також з батьками. У нас є курс позитивне родительство, як-то обговорюємо дуже важливі питання, сімейні цінності, тобто, питання, які є ну, там, психологам. преподавателям, как вот правильно общаться с ребенком как найти к нему тот или иной подход потому как э, вообще семейная ценность да это общение э, то есть отцов и детей то есть это вот такое вот позитивное родительство то к чему мы стремимся ну, стать более полноценными как бы, членами общества и вот формировать такое сознание у детей и взрослых как бы вместе быть в такой вот связке развиваться вместе обоюдно а когда самый будет этот курс стартовать? Курс буде на протяженні теж як от проходить, проходить заняття в нашому летнем лагері, так і вот будуть проходить заняття по розписанню вот в нашому центрі а ці заняття по позитивному родительству Точно також з котрої до котрої години діти зможуть проводити час саме з вами у літньому таборі. Ну, мы ориентируемся примерно, то есть будние дни, понедельник, пятница, это с 11 часов утра до 6 часов вечера, і суббота это с 11 до 4 вечера. Як це буде відбуватися? В них буде тиха година, як у справжньому таборі, е, харчування. Ось розкажіть ці моменти. Ну, приблизительно вот в этот временной промежуток, который я назвала, это где-то будет 3-4 заняття у них. А вот, ну, плюс будет немного времени на такое свободное общение, на какое-то чаепитие, то есть, конечно, перекусить тоже нужно будет детям, а тихого часа не будет. может быть что... себе плюс такой для них. Да, ну, это, конечно, тоже важно для ребят, но у нас отсутствует такая возможность просто, вот, просто будут занятия, где-то 3-4 занятия в день. Кто буде проводить эти занятия? чи буде там присутній психолог? Адже я розумію, що будуть і діти з важким дитинством, так? С проблемами. Да, конечно, у нас работают психологи, у нас очень много преподавателей с педагогическим образованием. Ну, вот люди, волонтеры, да, то есть, которые что-то умеют, любят детей, хотят это передать детям, хотят научить этому детей, могут себя реализовать у нас. Знаю, що ви зараз набираєте команду волонтерів, так? декілька слів, можете звернутися до глядачів, да, очень большой радостью с таким призывом. То, что будет именно, может быть, схоже с лагерями в том классическом понимании, это у нас будут как бы вожатые волонтеры, не безразличные люди, те, которые хотят именно вот так воодушевиться, чему-то чему научить детей, что-то показать, рассказать, быть именно куратором этой группы. Поэтому сейчас у нас идет активный набор волонтеров, кураторов групп именно вот для наших детей. Дети у нас делятся по группам, по возрастам. Вот у нас они называются очень так креативно и интересно по цветам, то есть желтые, синие, зеленые, красные. Вот есть такая возможность стать кураторами этих прекрасных детей. Поэтому, дорогие телезрители, присоединяйтесь к нам, к нашей инициативе. Если хотите стать таким небольшой частью, Человека, который будет вдохновлять для наших детей, то мы с радостью ищем именно вас, волонтеров, которые помогут нам в реализации нашего летнего лагеря. Дякую вам, я впевнена, що телеглядачі ваш вас, вас почули та вже планують до вас завітати. <р 59> я, знаю, що, я знаю, що ви ще плануєте марафон. Так розкажіть про нього нам. Що це за марафон, коли він стартує? <приклад> де буде відбуватися? Да, марафон. знаєте, от зараз літо, жарко, сонце, ярко. Хочеться. Да, яркой жизни, позитива, радости, эмоций, чего-то нового, креативного, молодежного. В рамках дня молодежи, 25 июня, у нас будет стартовать благотворительный марафон. Он будет проходить с целью сбора средств именно на этот лагерь. Вот, называется он Днепро Color Run. Будет он проходить в таких ярких, красочных, красках холли, что сейчас очень модно. Сейчас mm -hmm. это становится ну, таким креативным в Украине, у нас в Днепропетровске особенно. Поэтому и такой марафон, это вот такой, как и части, часть яркой жизни, которую мы хотим привнести, и понимание о нашем летнем лагере, о развитии наших детей. Будет он стартовать okay. в 11 часов, там, в 11-12 от поплавка до фестивального причала. То есть участники – это любой человек, который захочет присоединиться к нашей инициативе. Бежать. То есть не важно быть профессиональным спортсменом? Нет, воз... даже возраст не важен. Могут бежать маленькие дети, молодежь, могут бежать люди преклонного возраста. В общем, кто хочет. Про... Любой проходящий может поучаствовать. Бежать нужно два километра, но это не обязательно. То есть именно марафон стартует от поплавка до фестивального причала. У нас будет много волонтеров, много вот таких интересных студий, мастер-классов людей, которые будут развлекать детей. И цель – это сбор средств на, то есть, развитие нашего летнего лагеря. Мы приглашаем тоже присоединиться. Сбор у нас от 50 гривен, то есть в эту стоимость входит краска, которой потом будут обкидываться, то есть Оз это будет очень ярко, дуже, дуже да. они спочатку так дистанцию, да, да. а потом же будут все самые красками холи обкидываться. Это будет и в процессе, то есть в процессе забега. То есть это будет такое яркое красочное событие. Ты бежишь, ты вроде наслаждаешься жизнью набережной, понимаешь, ради чего ты это делаешь для себя и для здорового образа жизни и в поддержку. И плюс возле тебя там пролетают такие вот яркие красочные такие ну и тоже и в конце, и в конце мы будем делать флешмоб. Я помогаю детям. Это все будет тоже с красками. Поэтому вот наша тоже такая инициатива помощи детям. Это э, марафон, который мы совместно делаем с городским советом э, и волонтерами. И вот такой вот флешмоб я помогаю детям, чтобы активизировать нашу молодежь, активизировать вообще весь Днепропетровск, показать, как важно сейчас заниматься этим развитием детей и помогать помогать им становиться полноценными гражданами общества и дарить такую вот радость. Щодо до сбора денег, их будут сбирать именно час регистрации, И сумма, выкажет то стартовая 50 гривен. Да, это за краску. Mm -hmm. То есть у нас будет и можно будет перечислить деньги. У нас есть регистрация, она у нас выложена в соцсетях, это в департаменте молодежи и спорта то же самое. Есть регистрационная форма на этот марафон. И плюс еще, если кто-то захочет присоединиться после этого, ну то есть в Регистрация, а именно уже в день забега, то деньги можно будет кинуть в наши вот боксы, которые будут стоять с нашими волонтерами, которые могут это совершать. Вот и, ну, то есть это, основное сейчас проводим набор и, то есть люди регистрируются на этот марафон. До какого числа можно будет зарегистрировать себя? ну, вплоть до, даже до 24-го мы рады принимать эти вот заявки и рады любому человеку. Даже 25-го мы всегда рады. Но лучше до 24-го сделать это все и стать членом такого яркого события. И нашей команды дарим радость. Тож, дорогі глядачі, якщо ви любите бігати, любите яскраві кольори та краски холі, та хочете яскраві фотографії на згадку, обов'язково приєднуйтесь до чарівного благодійного забігу у рамках благодійної акції. Я хотіла ще зробити акцент на вашій роботі, адже знаю, що ви займаєте займаєтесь багато такими проектами. Так, трохи розкажіть про свої плани та в мене є фотографії, які нам допоможуть у цьому. Тож я прошу, будь ласка, режисери, покажіть нам фотографії, а вас прокоментуйте. Це у нас традиційно проходить один раз в сезон День іменинника. То есть это у нас день зимнего именинника. А также традиционное наше событие раз в полгода – это смарт-фактор, на котором дети, вот как раз мы подводим итоги, они показывают свои результаты, чему они научились за полгода. Вот это курс «Позитивное родительство», то, о чем мы говорили, то есть родители. А на 8 марта мы устраивали для девчонок настоящий салон красоты. То есть они могли, приходили специалисты, парикмахеры, визажисты. Вот. А это мы облагораживаем территорию перед нашим центром. То есть самостоятельно дети сажали растения. А это тренинговое занятие для старшей группы. Урок от Приватбанка, финансовая грамотность. Это тот же смарт-фактор, то есть мы привлекаем туда наших волонтеров, родителей. Вот эта ярмарка. Проходила она у нас в этом году в таком стиле Гарри Поттера. Mm -hmm. Вот, дети его очень любят, им было интересно. Uh -huh. Вот, видите, это такие вот Гарри Поттеры у нас были в волшебных плащах. Это тоже одно из занятий. На я вижу, что багато діток до вас ходит, так? Mm -hmm. yeah. mm -hmm. Да, сейчас у нас около 70 детей. Mm -hmm. Це дети, кис с кем-то, да? Да, да, в сложных жизненных ситуациях. Вот это тоже день как клоуны. Такая игра была, парашют у них. Mm -hmm. Ой, какие китикали. Да, это вот волшебники <laughs> к нам приходили такие в гости. Это группа победителей на Smart Factory. Вот это как раз занятие кто я. то есть, видите, ребята, они избавляются от своих негативных эмоций. Мальчишки на 8 марта приготовили девчонкам видео поздравления. Вот, это как раз мы видели только что фотографию там, где в зале все это смотрят. Юни-журналисты взрастают. Да, то есть вот решили такой сюрприз сделать и поздравить девчонок. Вот это как раз занятие карате. То есть учим детей не стесняться и с микрофоном работать и полностью раскрывать mm -hmm. себя. Так и заклик чекаем да. на тебя в нашей команде. Мы ждем uh -huh. каждого, кто хотел бы присоединиться к нашей инициативе, к нашему благому делу, волонтеров, uh -huh. педагогов, преподавателей, тех людей небезразличных, которые хотят что-то дать детям показать. Поэтому мы ждем абсолютно всех. Обращайтесь, приходите, наши двери всегда открыты. Мы работаем с понедельника по субботу. На наших, в наших соцсетях на сайте есть наши номера телефона. И Вы можете обращаться. Сайты. Дарим радость. Это все абсолютно соцсети, как дети, которые можно себе представить. И Наш сайт так и называется Дарим Радость. Поэтому, пожалуйста, мы ждем вас в нашей команде людей, которые хотят чем-то помочь, что-то показать, что-то рассказать, научить потому что для детей, для родителей лагерь является бесплатным, для нас он не совсем как бы бесплатный, то есть мы привлекаем людей, которые нам могут помочь материальными и нематериальными благами, и вот как бы всегда приглашаем таких людей, которые могут нам помочь наполнить наши, именно наши программы, наш летний лагерь, чтобы он существовал и дети могли получать свое развитие. В целом, вот Пожалуйста, всегда ждем, всегда рады. Да. Ну, как говорится, чужих детей не бывает, поэтому мы просим вас не оставаться безразличными и принимать участие в нашем летнем лагере и в наших программах. То есть, возможно, вы можете помочь, там, просто прийти побеседовать с детьми, какой-то провести мастер-класс, чему-то научить их чем-то поделиться. Может, есть возможность, к примеру, констоварами нам помочь, принести какую-то настольную игру или что-нибудь еще, то, что есть. Дякую вам за участь у нашій програмі за вашу величезну роботу та за ті посмішки, які ми бачили на фотографіях. Та я впевнена, кожен день ви бачите у дітках, так які приходять до вас. А я нагадую, що у нас у гостях були Апухтіна Юлія та Карпушенко Людмила, координатори програм та волонтери. А ми з вами на цьому не прощаємося, бо вже зараз наш шеф кухар готує для вас справжній шашлик із міді за своїм нетрадиційним рецептом. Тож не примикайте смачні секретики прямо зараз.